Существует несколько жизнеспособных версий по поводу скрипа зубами во время ночного сна. У этого явления существует медицинский термин – бруксизм. Сегодня мы расскажем про эти версии и ответим на вопрос: так почему люди во сне скрипят зубами? Народная версия, которая гласит, что скрип зубами – это признак наличия в человеческом организме глистов. Но только ученые против такого утверждения, хотя сами тоже не могут прийти к единому мнению относительно причин ночного скрипа зубами. Одна из версий гласит, что у скрипящего по ночам зубами человека нарушена глубина сна, то есть это явление стоит в одном ряду с ночным храпом и лунатизмом, кошмарными снами и энурезом во сне. Но другие медики против таких утверждений. По их мнению, все дело в неправильном прикусе. Это значит, что с этим явлением человеку придется жить, пока его нижняя и верхняя челюсть не притрутся, или пока об этом не позаботятся специалисты. Третья группа специалистов обвиняет в таком явлении постоянный стресс. В результате такого состояния у человека присутствует постоянное ощущение тревоги, гнева, что переносится и на психологическое состояние человека во время сна. В последнее время проводится целый ряд исследований, которые рассматривают взаимосвязь между бруксизмом и наследственностью. Многие результаты показывают, что взаимосвязь имеется, и такое явление передается по наследству. Чтобы защитить зубы при проявлении бруксизма, используйте специальные капы или иные приспособления подобного типа. Это совет всех стоматологов, у которых также можно подобрать подходящий способ защиты и проконсультироваться по их применению. Следите за собой внимательней. Будьте здоровы и крепких вам снов. Оставляйте комментарии и делитесь видео с друзьями. Вам не сложно, нам приятно. До встречи!